Слава Украине, привет всем от Полонского, ребята. Вот сегодня Трамп в очередной раз заявил, что он добился больших успехов в переговорах с Россией и Украиной. Ну, кто-то из вас заметил хоть какие-то успехи Трампа в переговорах или его команды? Я вот сколько через лупу пытал, не пытался туда смотреть, абсолютно никаких успехов не увидел, увидел просто бление какое-то, сдачу позиций и некомпетентность и откровенную глупость да, откровенную глупость команды Трампа и то, как расчистно над ними смеются, ну, не в лицо хотя и в лицо тоже, там, этот генералов ФСБшной беседы, он просто смеется над трампистами, называет их дураками и так далее, да и в лицо, собственно говоря, говорил им гадости но такое дело, мне наплевать, что он говорил трампистам, мне главное, что из этого всего будет нам так вот я не вижу абсолютно никаких результатов этих переговоров. По нам как летели дроны, так и продолжают лететь. Вот это вот так называемое прекращение ударов по нефтебазам, по этому самому. Так это же России выгодно, а не нам. И даже они этого не соблюдают. Потому что смотрите, Черное море. Ну что российцы нам могли сделать? Да по сути ничего. Мы загнали их флот под Шконку туда, в Новороссийск они уже даже в Туапсе удрали, вот, и они носа оттуда не казали. Но если прекратятся удары на Черном море, то фактически это же означает, что российский флот вернется в Крым, и, и все, собственно говоря И самое неприятное Ну и удары по нефтезаводам, по нефтебазам Это опять-таки для России куда страшнее, чем для нас Понятно, что хорошо, чтобы не стреляли Что хорошо, чтобы было спокойное судоходство Потому что нам нужно, чтобы в Одессу ходили суда Чтобы в Измаил спокойно корабли ходили да, Чтобы в Николаев наконец-то Николаев наконец-то заработал С Херсоном сложнее Но можно было бы и Херсон организовать Но ладно, окей, это еще, скажем, такой момент но самое главное, что мы в настоящий момент видим это то, что трамписты поплыли в плане санкций в отношении путинской рашки и вот это хреново, потому что если уже об этом идут разговоры какие-то там послабления санкций а вот я об этом подумаю, вот бла-бла-бла вот ко-ко-ко, то это уже очень плохой, друзья мои, признак почему? значит, Трамп в принципе не против снимать санкции, он готов это обсуждать и готов снимать санкции, собственно говоря, просто так. Потому что, ну смотрите, чем все может закончиться. Понятное дело, что какие бы там... Я сейчас даже не хочу фантазировать, до чего они там дойдут на этих своих переговорах. Это не столь важно. Дело в том, что переговоры с Россией и вообще договора, подписанные с Россией, я тысячу раз говорил, они не стоят бумаги, на которые они подписаны. То есть сегодня, скорее всего, вот как это будет выглядеть? большой долей вероятности не 100 процентов но скажем так 90 процентов смотрите подписывают какие-то договора все конечно замечательно очень хорошо потом получается такая картина что расисты естественно перестают да снимают с них частично пускай даже санкции кое-что снимают расисты естественно начинают на следующий день бомбить украину ну, понятно что это же неизменяемые маньяки мне челы, да, такие. Они начинают бомбить Украину, мы им отвечаем. Что делает Трамп? Трамп объявляет виноватой Украину. Он же нас ненавидит, а Путина он любит, да? Он объединяет моментально во всем виновата Украина, все. Значит, все возвращается на круги своя. Только часть санкций с России сняли. Ну, это я так вижу, может я ошибаюсь, как бы, да? Вот. Но, но мне почему-то кажется, что возможен именно такой вариант развития событий. То есть э, часть американских санкций снимут. А в результате война продолжится. Может такое быть. Ну не дай бог, конечно, но абсолютно реальное развитие ситуации. Кстати, Зеленский сейчас прибыл в Париж, где завтра ожидается собрание президентов стран, которые, ну скажем так, готовы проявить какую-то решимость. Ну, я не знаю, насколько там эта решимость будет проявлена и кем именно, и насколько решительна эта решимость будет. Ну, дай бог, чтобы, конечно, была в чем-то решительна. Я скажу одно, уже одно то, что европейские страны сегодня подтвердили, что никакого снятия санкций с расистов не будет, абсолютно никакого, до тех пор, пока не будет ликвидирована причина, почему эти санкции введены, а именно российско-фашистская оккупация Украины. Вот, вы видите свои войска с территории Украины, включая, конечно же, Донецкую область, Крым. Вот, ну, тогда с вас будут сниматься санкции. то, то есть, э... Хотя бы это хорошо, что европейские страны, в отличие от Соединенных Штатов Америки, готовы держать эти санкции до упора. И что еще в этом плане хорошо, что позитивно? Что даже если Штаты будут снимать какие-то санкции, поймите меня правильно, у Штатов в самые лучшие годы торговля с Россией была с гульки нос да? ну, Вообще никакая. То есть там несколько десятков миллиардов долларов, что для таких стран это пшик, вообще ничего. Поэтому там, скажем честно, и откровенно особо снимать особо снимать санкции было, и вводить санкции не против чего, и снимать санкции относительно не с чего. Поэтому то такое. А вот с Россией, у Европы санкции были на, если я так не ошибаюсь, сотни миллиардов евро. И вот в настоящий момент от них там осталось там, 40-50 миллиардов. И даже то, что осталось у России после всех санкций, которые вела Европа, это больше, чем у нее были отношения с Соединенными Штатами экономические в самые лучшие дни. Вот. Поэтому очень важно, конечно, все-таки, чтобы Европа поддерживала эти санкции, потому что Соединенные Штаты Америки, я же говорю, они за океаном, и им что Россия, что Украина, это все им до лампочки. То есть им это... Ну, им мы интересны в такой же степени, как, скажем, нам в Украине интересны Мексика и Эль-Сальвадор. Ну, вот так же, мы Это так, чтобы для понятия значимости вещей. Вот. Ну, подождем, посмотрим завтрашнего дня, что там европейцы, на, на реши, скажем так, решительно напринимают. Вот. И как, каковы там будут решения, ну, вот это, собственно говоря, самые важные моменты. договор с Россией, запомните еще раз. Самый лучший договор с Россией, это Мощные збройные силы Украины, чтобы они просто тупо нас боялись. Вот если они будут нас бояться до смерти, вот тогда, э, вот тогда и договора с ними не понадобится, потому что они тупо будут бояться. Единственное, что их поддерживает, это страх.